гармонии вам, любви бесконечной, благополучия, процветания. И пусть вся ваша семейная жизнь будет музыкой любви. My name is Jerry Lee Lewis. I come from Louisiana. I'm gonna do your little boogie on this piano. Do it mighty fine. Make you shake. Make you do it and make you do it until you break it. Lord, it's called a Lewis boogie in a Lewis way. I do my little boogie woogie every day. The cats go wild to a boogie that's hot. A boogie woogie makes you wanna stop and do the bop. It's called a Lewis boogie in a Lewis way. Thought I'd do my little boogie woogie every day. С рождением молодой семьи. Мы вас сегодня поздравляем. Благополучия и любви. Желаем. От всего сердца вам желаем. Мы вас любим. Мы вас любим и удачи вам в этом жизненном пути. Freshly boy said you ain't nothing but a hound. You take my boogie, keep you in the groove. When your psycho really act begins to shiver and the move is called a Lewis boogie in a Lewis way. Lord, I do my little boogie woogie every day. You've just gotta be one of the most beautiful people in the whole wide world. It's true, it's true, it's true. And I love you. You've just gotta be one of the most beautiful people in the whole wide world. It's true, it's true, it's true. And I love you. Когда она была маленькая, я на охоту сходил, поймал зайца. Заяц такой уже там сидел, принёс. Когда я принес, зайца ей, ну спит, я разбудил ее. Алюш, смотрите, зайчика принес. Она говорит, кошка! На зайца сказала, кошка. От всех, от нас, нашей семьи, мы дарим тебе на золотой. Ну, что смогли, то, то сделали. Актов гражданского состояния мне доверено зарегистрировать брак Максима Геннадьевича и Валентины Игоревны. Уважаемые невеста и жених, является ли ваше желание создать семью взаимно и добровольно? Прошу ответить жениха. Да. Прошу ответить невесту. Да. По вашему взаимному согласию брак регистрируется. Федерации. 5 августа 2021 года в Санкт-Петербурге ваш брак зарегистрирован.
Объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга. Yeah, all I got to do, all I want to do, and all I got to do is walk into the sun. Spend too much time concentrating on the negative, where I became irrelevant. My mind stays too sensitive, and I just had to smile just for a moment, 'cause I've been way too tired of this commotion. Oh my, life is way too precious to hold it back with little insignificant differences. I'm too grown for that, I know that, and I hold the past. No time left in this life, so go and get over that. You know what I got to do. And I've seen through the darkest of nightmares. So feel so largest, and I know that it is fine. It's very hard, there you are. Don't forget you came so far, and everyone that left you off. Ну, у каждых же отношений есть что-то свое такое, какая-то изюминка. Я желаю вам тоже сохранять вас, чтобы вы сквозь года себя не растеряли, пронесли. Вы очень крутые, поздравляю вас. Я, к сожалению, не всегда умею говорить слова, поэтому... мой язык любви, я бы так это назвал, это «Привет из Хабаровска». Поэтому будьте всегда счастливы. И, конечно же, мы ждем пополнения семьи в будущем, когда вы этого сами захотите. Хочу, чтобы дальше мы шли вместе, у вас все было хорошо. Я вас очень люблю. Сами законы жизни должны были свести вас вместе. Вот. И я благодарен вам, благодарен вашим родителям, что вы у нас такие есть. Я желаю вам всего только самого хорошего. Пусть ваша любовь будет безграничной, ваш брак нерушимым, а вы сами здоровыми и счастливыми. And Johnny just walked to the door like a queen with a king. Yeah. Oh, what a birthday surprise! Judy's wearing his ring. Oh. Together.
естественно, хочется пожелать вам, чтобы вы всегда были вместе, чтобы с вами всегда было так же комфортно и круто. Желаю отличного путешествия. Надеюсь, что когда-нибудь мы еще раз с вами куда-нибудь съездим и не будем травиться. Ни в коем случае. Да, ни в коем случае. Ребят, счастья вам. Спасибо вам за этот праздник. Мне кажется, что он прошел идеально и проходит сейчас. Спасибо вам. Максим, мы вообще с ребятами такие консервативные, и когда в первый раз нас Слава позвал с тобой на тусу на природу, мы такие, ну что за чувак? И в этот вечер мы реально поняли, что это прям наш человек, и мы прям очень рады, что ты у нас есть, чтобы всегда светило солнце, чтобы всегда можно было куда-то поехать. Mother told her, darling, go out and find yourself a brown-eyed handsome man. Put your daddy in the brown-eyed handsome man. When the Marlowe Venus was a beautiful lass, she had the world in the palm of her hand. She lost both her arms in her Richmond past to win a brown-eyed handsome man. She thought she wanted herself a brown-eyed handsome man. Well, the two pieces of town, and nobody only hit a high line into this land. Around the 30 was a super home. It was a brown-eyed handsome man. Чтобы вы были счастливы, счастливы всегда, и вам было весело друг с другом, и вы были, ну, вам комфортно было всегда. В общем, будьте самыми счастливыми и радостными. Мы вас очень сильно любим и очень-очень, да.